пожалуйста, я умею готовить улыбнись. Я сказала, улыбнись немедленно. Малышка, я чувствую опасность, тебе нужно уходить. Ребята, они уже тут. Идите, я их отвлеку. Уходите с нашего дома нафиг. Нет, уходи, Нет, там реально уйдите, опасно. Нет. там опасно. Сади ее ко мне на плечи. Вы что, с ума сошли? А как же подруга? Не волнуйся, малышка, я сейчас пойду ее спасать. Что? Кто ты такая? Уходи отсюда. Я же тебе говорю, ответь. Не твое дело, иди отсюда. Тут слишком опасно, уходи. Я не уйду, пока ты не вернешь мою подругу. Пожалуйста, уходи, тут реально опасно. Ну так уж и быть, если ты такая вредная, то я тебя телепортну.